Так, всем привет! Починил и за после последней той поездки, где я его немножко утопил. Поменял карбюратор. Стало немного получше. Но все равно какая-то беда со искрой. То есть делаю минимальный зазор на свече, работает. Чуть-чуть больше делаю, блин, все, даешь газу, он, ну, на, холод, на, на холостых работает, немножко газу прибавляю, он сразу клохнет. А вот делаешь вообще там миллиметр, он на вот работает мотоцикл. Ну вот как-то все равно чуть-чуть не то. Ну прогревается, лучше работает. Сейчас все, поставил все крышки, позакручивал бак. Вот видите здесь. Он стучал тогда сильно. Вот я поставил болт. Ну вот сейчас на четвертой еду. 60. Луплю целых 60 километров в час. Бак прикрутил и хоть перестала стучать, а то постоянно барабанило. Решил выехать вечерком сейчас прокатиться. А так работает, в принципе, вот прогрелся, работает нормально. Работает нормально. Ну-ка сейчас по полю попробую. Вторая не тянет. Первая тоже с трудом. Но это свежая, и свежая, только спахали его. Вспахали, повторяюсь. Ну никакая, поэтому тяги как как таковой нету. Но все равно вот прогрел сейчас нормально, в принципе, проехать прокатиться нормально четвертая Звезд, звезда на 16 зубов а так в принципе наверное э -э и все больше я с ним делать ничего не буду пока буду ездить так да, красить я уже вам говорил, что я буду красить его уже к следующему сезону в красный цвет под документы ну и за зиму я надеюсь поменяю поршневую четвертая о болото а еще надо найти эту нить как она там азбистовая или как называется намотать и на колени туда чтобы не секло ну, не, не а вот это, а не, это не это. Где-то лужина. А, вот это лужа, где я утопил его. Только она уже высохла. Блин, как быстро. Вот это лужа. Высохла, короче. чтобы блин, шаг вправо, шаг влево цепляет трубы. Отбивает. Надо попробовать залить в нее масло. Ну, сейчас по прямой попробую. заглушил ну ладно потом заведу сейчас хотел показать стоит крышка это для особых для особо внимательных зрителей крышку я поставил уже тогда она не стояла потому что там написано было пробный заезд а лужу, в лужу я заехал, я не думал, что там так глубоко. Я думал, сейчас по лужице проеду и поеду дальше, там, закруживать уже крышки. Ну, получилось, как всегда. Сейчас подожду немножко, пускай остынет. Так, завожу. Даже попробую без газа.